Верхневолжская набережная – это место, где вы можете выгулить свою новую одежду, свои новые штаны, проехать как сумасшедший на машине, потому что здесь все так и делают. Это место недавно стали называть нижегородскими патриками, потому что здесь люди понтуются дорогими машинами, проезжают на бешеной скорости, в принципе, как и на патриках. Но на патриках стоит давно уже ГАИ, которые мешают этим проездам. Здесь дорогие рестораны, очень дорогая недвижимость. Все благоустроено, красиво, отличный вид на Волгу. Если хотите выбраться и почувствовать себя, как будто бы не в Нижнем Новгороде, а в Москве, то вам именно на Верхневолжскую набережную. Другой такой улицы в Нижнем вы не найдете. Также здесь можно смотреть красивые закаты.